Всем привет! Продолжаем снимать нашу печку. Печка растет. Опять приехал на следующее утро. Ребята вчера уже вот много сделали без меня. В общем, вот у нас уже, нижний ряд не считайте, мы его просто специально подняли выше. По схеме его не было, то есть мы его сами сделали. И вот по схеме только 3 ряда мы уже выложили. Вот она вот так выглядит. Вот так вот. Сейчас для себя поняли одну вещь, вот Леха как раз делает. Мы ни разу не печники, говорю, учимся. Леха, что делаешь? Коробку режу. Зачем ты ее режешь? Ну вот, тут зазор оставляю. Так. Как он там, сухой шов. Зазор для дыхания, тут, Вот, чтобы печка не два слоя ложим. Так. Сантиметр получается. Угу. Вот, зазор оставляем, во-первых, удобнее вот этот кирпич шамотный выкладывать. И туда, когда вот этот красный кирпич ложишь, туда, в общем, глина падает. Глина падает. И чтоб не падало, вот еще дополнительно защищает. Да, и для шва удобно. А шов нужен, чтобы шамотное, вот внутреннее ядро, как бы я бы сказал, оно будет расширяться по-своему, а этот кирпич красный тоже будет расширяться по-своему. И чтобы они не друг дружку не упирались, чтобы небольшой вот зазор был между ними. Вот для этого оставляем со всех сторон зазоры. То есть вот и здесь посмотрите, зазоры у нас кругом, вот они. Мотовчик идет тихонько у нас, главный печник. Нормально делается, печка растет. Дальше потихоньку объясним, снимем. Вот здесь сделали на угол, посмотрите, как по схеме все. То есть, чтобы кочергой было удобно угли доставать, чтобы она не прямая, вот, просто прямушка. Ну и чтобы зала, это, как сказать, там. Да, зала скатываться. Вот она, видите, на угол идет вот так вот под углом. Вот пока вот так. Сейчас проложим еще пару рядов. И я еще сниму. Ну и, конечно, мы камеру перевесили. Вот камера вон там. Потому что тут постоянно, она, когда снимаем, мы перекрывали вид. Ничего не видно было. Вот так думаем, так лучше будет. В общем, от этой камеры ждите отдельное потом видео. Мы все нарежу. Сделаю таймлапс или полное такое большое, длинное. Там кому на паузу сделаю перемотки. Но будет полностью печь от и до. На нее снято. Ладно, давайте, ждите следующих роликов. Ставим лайки, не забывайте комментарий какой-нибудь хоть напишите. Давайте, нифига, у меня тут зум еще работает. Всем пока! Продолжаем кладку печки. Сегодня вот, что мы тут выложили-то? 2 ряда. Сегодня Нет, там снимал вот этот 4-й ряд выложили. 4-й, до обеда. Шамот. Шамотным кирпичом. 2-й ряд подняли вытесанные колодцы. Сейчас вот 4-й ряд у нас перекрыл дверки, и нужно связать его перфолентой. Пошло. Сверло что-то не идет маленько.
Че, Заяц шуруповертом сверлил, нормально было. медленно скорость убавляется? Ну, в общем, суть-то в чем тут? Берем гвоздик. На 90 мы купили. Откидываем болгарка его. Сверлим отверстие в каждом кирпиче. Не залезет. Нет, я просто показать. И этот вот туда гвоздь. Шуруповерт не такое крутится. А то, как правило, этот над дверками кладка частенько лопается. Вот если так связать, так надежнее. Правильно, Володя? Да. Всем привет. Бери баню. Продолжаем подъем печи наш, стройку печи. В общем, вот у нас. Сегодня какой день, Леха, мы? Пятый день. Фигачим, да? Пятый, много будет четвертый. Какой? Вчера третий был. А те, кто первый день-то не считает. О, Ничего не третьего делает. не Так считай, четвертый четвертого или не пятый считай. какой? Четвертый сегодня. Четвертый день, вот так, уже лучше. Так, что я там склепаю сразу пару рядов, чтобы это опять утром приехал пацанам. Выложили мы, значит, вот сейчас начинаем полку класть. Вот здесь уже, видите, все армировано полностью. Армируется, сюда забивается, сверлится и забивается гвоздик. Вот такой вот. Вот. Гвоздик на 90, толщина его 3,5 миллиметра. И сверло брали на 4. И сверлили не как перфоратором, а сверлили как обычным сверлом. Не, перфоратором. Сверло не поперло, закатало. Не, ну ты долбите. Мы просто на перфораторе скорость убавили, Ну, а то на больших оборотах-то он этот кирпич расшатывает. вот. Короче, обороты убавляешь и тихонько сверлишь. Тихонько, по чуть-чуть. Вот так вот, в общем, все-таки перфоратором, потому что начали сверлом вчера, когда я тут был. А сейчас вот они уже на перфоратор перешли. Закатало сверло быстро. Я так и думал, кстати, по металлу тем более сверло. Да, он быстро больно крутит, если медленно. Ну, короче, на малых оборотах. Да, на малых. Шуриком я просверлю и тоже. Здесь вот у нас для подачи воздуха к дверце будет свежего с этого. Получается, вот с зольника. С этой у нас получается отсюда подача будет воздуха. И уже от дверцы якобы отбивать будем. Ну посмотрим, как будут отбивать. Вот тут уже полку начали. Сегодня, наверное, этот ряд добьем. И сделаем конусы. Потом все снимем, покажем, как чего пилили. Давайте, ждите следующих видео, склепаем. Все сразу. Продолжаем видео. Вот и готов у нас пятый ряд. Обычно, значит, кладки не шамотной. Сейчас начнется еще один рядок, положим. Тут полочка, посмотрите, уже у нас организовалась такая красивая. Сейчас вот здесь вот рядок еще один положим. Вот он вот так пойдет. И уже сама печь уменьшится немножко. То есть вот она сама уже пойдет поменьше. Да, на пол кирпича. И потом уже будем делать самое интересное, это выкладывать под печи. То есть тут все будет под углом, каждый шамот пилится, кирпичок. То есть будет очень интересно. Вот здесь будут каналы, я так понимаю, подъемный разделится канал с опускным. Тоже все покажем, тут очень интересно будет. Будет подвертка вот эта, мы ее будем тоже пропиливать, все покажем, расскажем. В общем, вот так, печка растет потихоньку. Смотрите, что получается. Красота, да и только. Давайте, лайки не забываем. Подписывайтесь, комментируйте, потому что очень интересно ваше мнение. Всем пока.